70% нужно работать над фундаментальной темой. Не позволять себе на мини-баскетболе доводить до расстройства одного честного тренера. И это не только у нас, это и в других странах тоже самое. Но там есть немножко другая борьба. Переход от защиты, от, от нападения в защиту. Редко об этом пишут, редко об этом говорят. Но это очень важная часть баскетбольной игры. Чемпионы знают, как это делать. Чемпионы тренируют это. Я хочу показать, показать вам. Некоторые из тренеров попросили немножко показать атаку против зоны. Если будет время, да. Или я прошу, если что-то будет непонятно, или, или у вас есть, или у вас есть собственное мнение, вы можете спокойненько задавать вопросы, остановим, будем разбирать. Делаю тебе передачу. Нет, это для тебя. Кто на него должен выходить? Ты должен выходить на него. Ты должен выходить на него. Ты моментально должен идти под корзину. Защищать линию кольцо. И ты куда? Правильно. Правильно, умный. Не зря в политическом институте учится. Есть множество, есть множество упражнений, есть множество упражнений, в которых вы тренируете быстрый прорыв но вы тренируете и переход защиту, остановить нападение получить чтобы не, не получили преимущество численного преимущества а теперь посмотрите сейчас тренер нам покажет свою комбинацию и вот мы будем мы будем думать, как будет распределяться, как будет распределяться при, при его атаке позиции игроков в этом э, кубке или как называется рюмки? Бокал равновесия. Вот там при броске. Где ты был при броске? Так, Бросок. Посмотрите. Бросокали. Вот вы должны, вы должны разжить свою команду. Тут ясно, кто кто будет идти на подбор. Ты занимаешь эту позицию, ты занимаешь середину, и ты занимаешь... Вот смотри, он... ему трудно подобрать этот мяч, и он все-таки самый быстрый игрок. Бокал равновесия, вот здесь, вот здесь, и ты, говорящий человек, ты, ты всем подсказываешь, что они будут делать. Вы посмотри, у нас готов бокал равновесия. Давайте сделаем еще комбинацию, бросок с другой стороны какой-нибудь. Давайте. Давай. Да, атака, атака. Так. Вот, вот. Должен знать. Вот сейчас Олег говорит, должен знать. Ты это твоя позиция, это позиция, твоя эта позиция, твоя эта позиция. Это не сложно, это не сложно. Но сколько я раз видел? Скор... Теперь давайте, давайте сделаем так, чтобы ты ты с уголочка вот там бросал. Давай, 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 пошли. Стоп. Веселее, веселее. Ему передач, туда, в уголок. Так, стоп, стоп, стоп. Сколько раз вы в жизни видели и в своих командах? и в других командах. Когда есть любимчики, которые с удовольствием швыряем вот отсюда. С удовольствием швыряем отсюда. А потом вот так тихонечко. Трусят защиту. Да. Если будете конфликт внимание, то будет один страхующий всегда у вас. И будет один, который 50 на 50. Будет на подборе. Много это не стоит, ребят. Сейчас нужно четыре человека. Давайте, Синики. Ты, ты с двадцатым номером, Стань на линию трех очков оттуда. Стань на линию трех очков. очков. Только на линии кольцо-кольцо. На линию трех очков. Положи, поставь. Так. Вы станьте на этих уголочках. Вы встаньте на этих уголочках. Да. Вот так. Вот так вы должны стоять. Вот так стоять. Вот так. Посмотри на меня. Посмотрите. Два против одного. Ты лентяй. Ты лентяй. Ты... В каждой команде есть лентяй, который не вернется в защиту. То я уже показывал. Стой там. Да. Поехали. Да куда ты побежал? Саня. Саня. Я сказал, что ты лентяй. Тебе назначили должность. Слава. Должность лентяя. Он на поменяйте. Риша. <свист> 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 да, давай, давай, Риша. Поехали. Папа, скорость! Скорость, останови! Хорошо, хорошо, хорошо. Здесь среди этих нападающих будет один, кто отдал последний пас. Слушайте, теперь меня внимательно. Э -э Олег, иди на ту сторону. Поможешь ему? Кто-то из вас отдаст пас, да? Когда последний пас, ты видишь, что он уже атакует. Ты, а теперь два лентяя. Не вернулись в защиту. И ты должен моментально вернуться и перекрыть. Или с полом остановить. Одно... Кому пять, пойдет мяч. Ты бросил. Все. Забросил, не забросил. Не борись. Это упражнение уже, потом, будет бояться. Вернись, помоги. А среди вас, если мяч забили, кто-то из них один подберет мяч, да? Он будет, кто подберет, подобрал мяч, например, ты. Вот ты теперь будешь партнер двух лентяев. Можешь сразу длинную передачу дать. Можешь играть с видением. Что, что ты придумал? А ты если он подобрал, ты начинаешь защищаться против него. Если ты подобрал, если он подобрал, то ты защищаешься. И получится так. Если он подобрал, сейчас будет нападать, нападать будет 20-й, 12-й и серенький. И серенький. Против вас троих. Если ты подобрал мяч, то он, он, он будет защищаться против. Хорошо, попробуй. Кто передает пас, не бежать туда, а помнить, что эти два остались здесь, не вернулись в защиту. Поехали, поехали! Ты же отдал передачу назад. Затравни! Поменялись, поменялись. Вы видите, если бы кто сейчас последнюю передачу передал, ты же ты когда передавал передачу, ты не думал о том, что он вернуться. правда же? Когда я... когда я только не думал, правда же? Когда я только заорал, ты руку, руку, ты вернулся. Ну давайте еще раз сделаем. Вот давайте, давай, вот ты начинаешь три раза. Когда ты будешь здесь, мы закончим эту упражнение. Поехали! Скорость! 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 Без ведения, парень! Без ведения! Подбор, подбор, подбор! Олег, помогай там! Скорость! Хороший пас, ребят! Хороший пас! Хороший пас! thank you